Прес-конференція після завершення першого чемпіонату матчу в Україні між командами голова Ротахівник, представники команди гостей Сергій Попов, гравець команди і головний тренер Кажес Ужнєкс. Просто Сергій, враження від матчу? Ну, могу сказати за ігру, що мы настраивались на эту игру. Конечно, у нас много там переездов, всего, но это не оправдание. Мы первых три четверти очень хорошо ну, играли, как бы старались, а потом даже три с половиной четверти, а последних минут пять просто остановились. Ну и так сдали игру. Какие повторные матчи? Ну, я надеюсь, что дома мы должны выиграть с большей разницей. Это в четвертой четверти последние пять минут это было результат усталости или расконцентрации? Я думаю, и то, и другое вместе. До свидания. Добрый вечер. Поздравляю Гаверлу с победой. Гаверла сыграла 40 минут. Хороший баскетбол, да, с хорошей отдачей и самотверженностью. Что могу сказать про свою команду, да, как уже заметил игрок, да, что 30 минут мы играли хороший баскетбол, да, и э, старались выполнять те задачи и, и э, то, что мы планировали на эту игру, да, и защите, и нападение. То четвертый, четвертый, это нам не получалось. Конечно, Гаверла играл очень агрессивно в защите, и нападение очень метко, да, были меткие броски из периметра особенно, и команда играла очень агрессивно. Так что это не только, как бы, как игрок не согласен с ним, не ни наша ни концентрация, но и заслуга Гаверлы, потому что они провели очень отличную четверть. И конечно, я недоволен нашей командой, как мы сыграли в четвертой четверти. Нас, нам есть на чем подумать и не допускать таких слабых минут, как было в четвертой четверти. Да. ну, ощущаете ли вы, что ваша команда уже устает? Хотя и рост очень хороший, но очень много переездов, игр. Я считаю, что мы профессиональная команда, да, и э, знали свой, свой график, что мы играем две, две игры недели с переездами, да. И, конечно, всегда бывает в команде 12 игроков, то кто-то подустал, кто-то меньше, кто-то больше. Но никогда не бывает, что все 12 игроков устали, да, так что э, не могу сваливать это, что мы устали и, и Гаверло не устал. Там вот, такие же люди, игроки, так что... Оба команды боролись, да, и показывали хорошую игру, да, но сегодня Гаверло было получше, да. Разрыв 8 пунктов, это допустимый для вас результат? Это... Нет, ну для меня допустимый результат это выигрыш, да, но если мы проиграли, значит мы не... Я сказал, это где-то заслуга и Гаверлы, они очень самоотверженно играли и бились все 40 минут. Не могу сказать, что мы не, не, не отдавались игре, но последние 10 минут нам не, по, не, не удались. Да, и так вышло, что это 8 очков. Да, у нас минусы сейчас перед ответной игрой. Да. Что с когда он нас? Трудно сказать, такая не особо прогнозируемая травма. Будем стараться, чтобы как можно быстрее, но не могу конкретно сказать. Нет такого конкретного. Да. Deus te abençoe.